практически это самый дорогой в мире считается и как по ценности, и по значимости. Копия ордена Победа – самый последний на данный момент экспонат, который пополнил фонд музея поискового отряда «Малгобек». Таких предметов здесь не так много, что нельзя сказать об артефактах времен Великой Отечественной и Второй мировой. Все они – память и напоминание о самой кровопролитной войне. И памятно то, что это все или почти все артефакты, которые здесь находятся, они взяты из окопов, огневых точек вместе с бойцами. То есть там нет купленных, там нет подаренных, ничего. Это все поднято именно вместе с бойцами. Беслан Зейтов начал увлекаться этим делом еще в детстве. Уже во время работы в лагере «Нефтяник» он создал свой отряд, который стал началом ингушского поискового пути. Для нас важно сохранение памяти защитников Отечества. Прежде всего, вот мы занимаемся тем, что поднимаем бойцов, которые остались лежать в окопах, огневых точках уже более 75 лет. Мы поднимаем бойцов, если они именные, отвозим на малую родину по желанию родственников. Если нет, то мы торжественно хороним. Основная задача у нас вот эта, да. Каждый метр земли рядом с Малгобеком хранит следы памяти о Великой Отечественной. Активисты отряда работают не только в полях и лесах, где проходили сражения, но и с архивом. Благодаря их труду стало известно около 500 имен солдат-защитников Малгобека. Установили 496 новых имен бойцов, которые защищали Малгобек и которые были нигде не отражены. Эти фамилии мы передали в администрацию города воинской славы Малгобек, и они в 2015 году их вписали золотыми буквами в пилоны в парке культуры и отдыха Серго здесь, на территории Малгобека. Музей боевой и трудовой славы – самое большое хранилище в республике истории Великой Отечественной. Вот и сейчас командир поискового отряда «Патриот» передает новые артефакты. С 19 сентября по 21 октября вахта памяти межрегиональная вахта памяти. Поиск жеж, то есть Малгобеки, поиск жеж, анто цичергуля артефакты жеж, сайт соти поднять вырвах, безымянный быж. Их имена неизвестны, но подвиги бессмертны. Определить личности найденных солдат не удалось. У бойцов не обнаружено каких-либо отличительных знаков. Смерть пришла к ним неожиданно, как, впрочем, и сама война. Эти 11 солдат также пополнили число неизвестных. Мы будем создавать из них композиции новые. Но пока мы занимаемся просто хранением, потому что у нас музей маленький, и создавать новые композиции, расширять у нас пока возможности нет из-за нехватки места. Если нам построят хотя бы новый музей или хотя бы новую комнату, то все эти экспозиции, которые у нас есть, они все будут расширяться, потому что материала у нас очень много. И поэтому вот в то время, тогда нам уже эти артефакты понадобятся. Кульминацией мероприятия ко Дню неизвестного солдата стала акция «Огонь памяти». Жители Малгобека с зажженными свечами на руках отдают дань уважения всем, кто погиб на полях сражений за Малгобек. Пылай, гори, не затухай, ты вечного огня частица. Забыть войну сердцам не дай, забвению не дай случиться. Вспоминают неизвестного солдата 3 декабря не случайно. Именно в этот день, в 1966 году, прах безымянного защитника Москвы был перезахоронен у стен Московского Кремля. А 8 мая 1967 года был открыт мемориал. Он стал символом подвига всех солдат на фронтах Второй мировой, других войн и конфликтов. На сегодняшний день в списке без вести пропавших числится около 2 миллионов советских и российских граждан. Бои за Малгобек начались в августе 1942 года. После 4 месяцев ожесточенных сражений 3 января 1943-го Малгобекская оборонительная операция закончилась поражением немецких войск. Сегодня называются разные цифры погибших – от 20 до 120 тысяч. Часть из них все еще покоится в могилах неизвестного солдата. Муслим Ганиев, Адам Далаков, Новости 24.